Итак, я нарезала несколько веточек из большой ветки, которую я сегодня купила, и будем делать гирлянду. Подбираем веточки, чтобы красиво смотрелись, и потом связываем проволокой. После того, как свяжем проволокой, мы будем украшать игрушками нашу гирлянду. Она готова, связана по размерам нашего камина, и сейчас мы будем ее украшать. Для украшения я использую те игрушки, которые делала на предыдущих мастер-классах, на своих видео. Значит, и вот такие вот звездочки мы делали, побольше, поменьше. Вот такие вот у нас будут. И можно, в принципе, зелененькую сюда посрединке. Так, значит, гирлянду я украшаю на камине в красно-зеленых тонах, новогодних тонах именно рождественных. Также мы добавляем вот такие подарочки. Они тоже были у нас в видео. Ссылку на эти видео, где мы делали эти игрушки, я дам под видео. Значит, также я сажу Санта-Клауса. И вот такой красивый камин у нас получается. Ну и добавим несколько вот таких новогодних снежиночек, для того, чтобы чувствовалось Новый год, и снежинки уже начинают падать. Вот такой камин у меня получился. Если вам понравился, ставьте классы, пальчик вверх, подписывайтесь на наш канал. С наступающим! Всего вам доброго!